Слава нашему Богу, прекрасные псалмы, слава Богу, вы знаете, Бог великий, Он могущий. Я хотел бы засвидетельствовать, знаете, такое свидетельство о том, что мы как бы не то, что должны чувствовать, а о том, что мы должны иметь переживания с другими. Мне сегодня, вчера был звонок один, мой брат родной позвонил, и он в Польше, долго мне не звонил он. И он начал мне рассказывать историю свою там про машину, что она много денег уже в нее вложил. И пробег небольшой, там 200 тысяч, это для машины, для немца это ничего. Знаете, ну вчера он только начал порассказывать, что мне так тяжело. Мне... Я говорю, брат, все будет хорошо, Бог с тобой, все. Да, все хорошо, как бы. Сегодня буквально утром, представьте себе, выбрасывает мне фотографию. Крыло машины разбито. Он на работу приехал. Я ему звонил сразу. Что такое? Говорю, брат, что случилось? Ты представь себе, только вот это сделал машину, заплатил сколько денег. Все. Еду сегодня утром. Идет снег. Просто нахуй. Как? Что? Я ж внимательно езжу. Он ездит очень внимательно, он не вончик, ничего. С этого самого из, сосны, из, под сосны вылетает косуля прямо на машину. Мгновение, говорит. Бух, трах, переско... перескочил и побежал в башню. Я, я, я вышел, говорит, я вышел, смотрю, крыло, крыло разбито. Я так задумался. Он говорит, говорит, меня разрывает всего. я говорю, брат, будет все хорошо. Я, говорю, я за тебя буду молиться, брат. Он на работе был, я тебя поддержу молитве, брат. И ты молись. Он вот, спасибо. Мне так сейчас это надо. И знаете, я понимаю. Я понимаю, почему вот это все происходит. Почему? Когда бывает, нам звонит человек и говорит, он даже может и не говорит, мне тяжело, но Бог тебе показывает обстоятельства, что у этого, этого человека такие обстоятельства, что просто он нуждается в поддержке, простой поддержке. Мы должны, понимаете, мы должны с вами быть очень внимательными, когда нам звонят люди, когда вот кто-то позвонил тебе и говорит, мне так тяжело, вот когда эти слова говорит человек, мне тяжело, ты немножко представь его на своем месте, его, себя на его месте. Кого-то тяжелая болезнь, кого-то что-то еще, кого-то финансовые проблемы. И мы должны с вами это понимать. Мы должны сожалеть. Мы должны задуматься, а как бы поступил Иисус в этой ситуации? Что бы он этому человеку сказал? А все нормально, пройдет, да? Да нет. Он сказал, дитя, я с тобой. Я рядом. Все хорошо. Все хорошо. Держись меня. Иисус бы так сказал. А мы с вами что должны, брат, сестра, давай помолимся, давай поддержу тебя, я хочу тебя поддержать. Чем? Ты не можешь ничем позвонить. если он за сколько километров, чем? Молитвой, поддержкой. И мы с вами должны быть, быть, чтобы наши сердца слышали не только свою боль а еще кого то боль. Бо Иисус услышал всех нас с вами боль, когда мы пришли к Нему, когда мы не знали Его, когда мы там лежали, в той яме, там. И Он увидел, и Он провел милость свою каждому из нас. И она говорит, вы мои дети, Поступайте так, как я поступал. И мы должны с вами быть милосердными. Словом. Мы знаем все, что во власти языка. Жизнь и смерть во власти языка нашего. Просто. Мы знаем прекрасно, что языком ты можешь убить человека. Языком не надо убивать. Так. А языком можно убить. И также языком мы можем что? Поддержать. Самое главное, что из твоего сердца течет, а какая река. Если в тебя живет Иисус, то река какая течет? Жизни. Вот это важно. И я хочу каждому из вас, чтобы мы понимали, что у каждого из нас это река или жизни, или другая река течет. Я не буду говорить, я лучше буду о хорошем говорить новой год. Ну, в Новом году. Слава Богу. Но мы должны с вами понимать. Если здесь живет Иисус Христос, то будет река жизни для человека. И когда ты будешь молиться за человека. Дух Святой там, и он говорит, утешение приходит, и мир другому человеку в душе, потому что Дух Господен везде сущ. Аминь, братья и сестры. Аминь. Мир вам.